И получается, что капот у нас Китай алюминиевый, бампер китайский, а телевизор вот этот в сборе получился частично, усилки все оригинальные, новые, что-то оригинал БУ, что-то китайское. Короче, где безопасности такие вот моменты, я все с оригинал собирал. Где там пластики такое, то все собиралось либо был оригинал, либо в аналог, смотря там разница в цене какая была. И получается у нас, что ну, телек, короче, гибридный, капот, бампер Китай, фары оригинал, задние фары Китай. В принципе, я думал, на этом список запчастей закончится. Но мы к этому вернемся чуть позже. Параллельно с этим она пока там дефектовалась, то ждалась, то. Я регулярно приезжал, заезжал, заглядывал, блин, ну так кайфую, классно. Она внутри там все вот эти... Ну так классно, блин, пощупать это, когда ты ждал это, блин, 105 дней. И есть моменты, там был прокуренный салон, ну, скорее всего, шмалью. Что при погрузке вилами погнули, там какие-то крепления, задний бампер чуть был не по зазорам. Погнули рычаги задние, ну там не критично, мы их не меняли. Так, показываю. Вот один рычаг. Вот он. Потом второй рычаг. Вот он подогнут. Вот так. По салону, в принципе, мусорка какая-то была общая. Что немножко создавало неприятное впечатление, но в целом я от машины очень кайфанул, пока ее ждал. Момент еще был аккумулятор сдохший приехал. Ну, это частое явление тоже. Его поставили на зарядку, он там что-то пару дней заряжался, а по итогу зарядился и перестал высаживаться. Думаем, о, на аккумуляторе сэкономили, потому что аккумулятор новый, хороший, 12 тысяч. Это, ну, $300. Крыло надо рихтовать, оказалось, хотя бы изначально по удару этого не видно было. Капот, я надеялся, можно спасти, он там чуть-чуть был, ну как, он не чуть-чуть был погнут, но как бы надежда, что его спасут, была. И в целом, если бы это был не алюминиевый, сказали, что его бы и спасли. И даже алюминиевый могли бы, но ребята, у которых я делал, они просто сказали, там идет как такой двойной слой металла загнутый и еще уголок. И вот этот уголок порвало и разорвало. И они сказали, если бы не вот это расслоение в этом месте, то они бы, может, и попробовали бы его даже вытянуть. Короче, попали еще на капот, шильдики. Ну, так, по мелочи вообще очень немаленький список.